Так, мне кажется, я уже стал мастером вот таких вот конструкций, когда, да, там на тоненьких веточках живут сосиски, либо что-то еще. И такое вроде бы небольшое пламя относительно. Если их там как-то надо так вот разворачивать, то это вот точно надо разворачивать. Вон она уже подгорает. Так, ну да, вот такой у нас сегодня удался день. День такой насыщенный. Конечно, я в довольно удрученном состоянии. Хотя сейчас уже как-то все успокоилось. Как-то какие-то вещи такие помогают. Общение, кстати, помогает. Там с людьми. Там еще цигуниста встретил одного такого спокойного мужичка, с ним пожаловался. Такой. Все стало как-то лучше, как-то поторопился, там успел и так далее. Поэтому как-то да, выводы я уже сказал. Основные выводы это да, то есть все-таки человеческая природа, она, как сказать-то, это такая вещь очень сложная. Она связана, например, с человеческим фактором, потому что кто-то может прийти, а кто-то может не прийти, скажем так. И у всех людей такие прям разные восприятия. Я так вот тоже смотрю и такой там что-то такое начинают придумывать там. Ребят, надо смотреть, пытаться, вот я считаю, с каких-то таких общих позиций и используя, вообще говоря, здравый смысл. Это, кстати, такая вот. Я когда еще на философском факультете это учился, я помню просто, мне это прям аж в память запало. Был какой-то курс. Честно, вот вообще не помню о чем. Что-то типа современной философии, что ли. Ну такой курс. Но это, по-моему, не история философии была. И там вот прозвучала такая фраза, когда как бы сильно идет какая-то теоретизация, абстракция, ну, то есть становится более абстрактным и абстрактным какая-то теория, то необходимо использовать здравый смысл, который как что-то типа, это я уже сейчас немножко добавляю, но я так, идея примерно такая была, что вот есть философские методы, но когда что-то настраивается, нагромождается, нужно смотреть с точки зрения здравого смысла, что же мы там нагромоздили, а оно как бы соотносится вот с реальностью как-то, с такой и так далее. И я вот тоже думаю, это что-то типа бритва Акама, да. Ну, это не бритва Акама, конечно, но что-то типа бритвы, которая вот обрезает. Так, все вроде складно, но что-то совсем здравый смысл, например, говорит, кто там идет, ничего себе. Здравый смысл, например, говорит, что накосячили мы в нашей теории. И вот и там начинаешь пересматривать и смотреть какие-то ошибки. Так, ну ладно, огонек уже угасает. Я сижу с сосисками. Там такое ощущение, что какие-то знакомые люди, что ли. Или мне так кажется. Так. Они же могут до меня дойти. Но это как-то так. Ой, ладно. Все, всем добра снова, мудрости и здравого смысла.